В ночной сухости августа я улавливаю тайну мелодии, ветры. Какой-то священнослужитель его неспроста гонит на волю. Ко мне не приходит знакомый, засохшая трава, кустарник и тополь молят о пощаде. Мне это видно из окон. Их безгубые рты направлены вверх. Лагерь, душно, городские огни вдали. Я смотрю мутными глазами на них, проваливаюсь в сон. По стоку ножа медленно течет густая темная кровь. Дразнящий запах. За окном хлещет спасительный дождь.